чего сказал? Клиент сказал. Нет, да. Удаление 5,1, 5400, мы так с тобой и хотели иметь, да? 5, 400. Ну, 4,1 должно быть без 100. Так и есть? Посмотрим, свернуть. Попробуем свернуть. $400. Сейчас лишний будет сказать. Инпут, да? Какой? 3800. Ну, смотри, там 3 красных, 1 белый. 300. Визуально смотри на мобильный. Два. 200. $100. Лево его качай, это хорошо. 50, 40, 30, 20, 10.